Давайте перейдем к атмосферным вещам. Возможно, вы уже знаете, саундтрек The Choice на самом деле является другим саундтреком. Это совсем другой трек из Undertale, но только замедленный. Почувствуй мир саунд-дизайна. Когда дело доходит до звуковых эффектов, Тоби использует все, от 8-битного звука до саундфонсов, вплоть до эпизодов с Губкой Бобом. Maybe it's the way you're dressed. Maybe it's the way you're dressed. Или рекламы Макдональдс. What would you like to do? Party. That's a wonderful idea. That's a wonderful idea. Oh. Boy, you sure can get a lot in these bags, can't you? Просто это все показывает, как саунд-дизайн может сделать игру страшной.